Слава Иисусу Христу! Добрый ранок, друзья! Добрый ранок! Господь благи до нас! Господь царюй! Как вы видите, мы сейчас находимся в Изюме. С мной вместе наши брати Сумыния, Себастьян и Роберт. Они эти дни, несколько дней... В Харкові в Кальке мы были в Балаклії и сейчас в Изюмине проводили проводили дитячі свято. И для нас очень-очень приятно, что с нами много-много христиан со всего света, и они желают помогать нам, желают быть вместе, надыхают нас. И сейчас наши братья, они, они будут разговаривать румынской мовой, я буду намагаться переводить. Для меня это большое, большое благословение, что с Румынии ребята, как э, Себастьян, как э, Роб, э, Роберт, они приехали до нас для того, чтобы вдохновить жителей Украины. Я почти накажу, что очень много в это время делают все возможное чтобы уехать с Украины. Правильными путями, неправильными путями. Дуже много молодых за пределами Украины, за кордоном. И говорят о патриотизме, говорят о том, что будет дальше. А наши братья из Румынии приехали для того, чтобы надыхать нас и они готовы сказать нам, вам, что Господь добрый, Господь благий, Господь царюет и

Я благодарю Бога за защиту. И, И Господь позволил нам быть разум с вами здесь в Мы находимся здесь, вместе с командой, Наш, нас 8 человек, здесь.

И также мы проводили для детей свято, дитячие святой для деток проводили здесь в Изюме. Я настолько благодарен Богу, что именно в это время было хорошее время, не было воздушных тревоги, не было прилетов. Районе, я уже в Украине нахожусь три месяца. Я сначала приехал как волонтер. Но после этого я почувствовал призвание от Господа, чтобы я переехал сюда и служил здесь в Украине. Я вот нахожусь здесь и не на ограниченный срок. Я надолго здесь. Да. Я очень сильно хочу молиться за тех людей, которые трудятся здесь, кто распространяет Евангелие. Я хочу Бог их благословить дальнейшим. Я молюсь о том, чтобы Бог благословил и силы, дал разные ресурсы, дал устройство.

Я настолько благодарен тебе, что ты хранишь нас. Столько событий у нас есть. Мы находимся сейчас во время войны. Но ты являешь свою славу и продолжаешь благословлять нас. Я настолько благодарен, что этот день был хорошим для нас. Ты дал нам силы до этого дня. Моя молитва, чтобы ты в дальнейшем вел нас, хранил нас и благословил. Дай нам мудрость, Господь. Благослови Господь, дорогих наших, которые нас приняли здесь. Ты видишь все их не нужды. Только ты знаешь, как помочь им. Когда мы уже не можем, мы знаем, что ты можешь. Ты можешь двигать горы. Мы доверяемся Тебе. И мы знаем и верим, что ты дашь все ресурсы необходимые, Чтобы они могли здесь, в изюме строить твой храм. И здесь люди смогут собираться для того, чтобы прославлять тебя. Чтобы они познали тебя. И здесь, чтобы ты сеял твое слово в сердцах людей. Я настолько благодарен, что ты с нами. Во имя Иисуса мы молились. Аминь. Аминь. Роберт. Мир Божий вам. Я также очень рад, что я здесь нахожусь. Я настолько признателен Богу за Его милость, за его, его доброту и за его водитель, которое Он оказал нам, непосредственно мне и нам. Именно здесь я видел руку Божию. Я даже видел силу Божию, которая сходила на нас. Помню, даже у меня были такие моменты, что мне казалось, что я больше не могу ничего делать. Да, форме, не могу. я не мог останавливаться, у меня сила появлялась. <свеский> я уже месяц нахожусь в Украине. Сумка, я пока как волонтер здесь. <свеский> я еще учусь в школе. Да, но после того, как закончится школа моя, то я обязательно прежде сюда и буду трудиться. Украина ⁇ это прекрасная страна. И именно Украина нуждается в помощи. И Украина нуждается именно в людях, которые, которые будут служить ему да. и, не столько, что только материально, но также развитие детей, для того, чтобы развивалась Украина. Да, я видел так много людей, я мог научиться у них. Так много уроков я получил здесь в Украине. Я благодарю Бога. Я мечтаю, что я приеду сюда. Уже войны не будет, я буду видеть, как Господь действует. <соединительный> я на самом деле верю в Божьих планах. <соединительный> план. Именно в планах Божьих для Украины. Аллилуйя! <соединительный> а Господь благий. Вот, друзья, я вот э, кажу вот слова то, что Роберт, я сам вдохновлен и э, надыхает. Она вот, что все у нас будет добро. Кто за пределами Украины, кто э, су, сумует за Украину. И у кого есть э, различные различные, я хотел сказать но не, не могу найти слова. Различные сомнения, различные, что будет из Украины, если робы, скажет, что все будет добро. Себастьян каже, все буде добре, і не каже, що Бога особливий план для України, то так оно и будет У Бога есть особый план для нашої не для України. І все в Україні буде добре. Я хочу, щоб Роберт звершив молитву. Румин буде молитися за Україну. І Господь чує християни, и і поэтому ты да. я пришел к тебе в молитве. И и я доверяю Украину тебе. -со -со мастер, Прошу, пожалуйста, мир твой, защита и доброта твоя для Украины. будьте щитом для них. Ажуту, <свят> пожалуйста, каждую семью окремо поможи, Господи. Я молюсь за служителей здесь. Ты знаешь каждого служителя и то, что они делают для Твоей славы. Ты, Ты знаешь нужды их. Так как и, и материальные нужды, и духовные. Ты можешь заботиться об этом, credem, ты можешь действовать. Мы верим в твою силу, что ты сможешь послать именно тех людей, необходимых для Украины, в, именно в этих местах. И, и также на линии огня, на фронте, ты можешь дать силы чтобы они могли воевать дальше. Мы просим, чтобы ты был именно со всеми людьми, которые они нуждаются в тебе сейчас. которые ожидают утешения от тебя. Будь отцом для сирот Тебя вдох. Я молился во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Дякую, Себастьян, муцуємо формос, друзі, дякуємо і я хочу, щоб ми разом казали славитну молитву. Благода Господа нашого Ісуса Христа і любого Бога Отця та єднання Святого Духа. Хай буде з нами. Амінь.